В первую очередь мы решаем эти вопросы и с каждым этим связуемся. Никаких убреков никого не отказал. Ничего ничего, не чудит. Наряды через сутки Да, порода. Вот уже полтора года ну, Переслужим полгода, получается, по полтора отслужили и все равно ничего не говорят. Тогда только обещаниями кормят. Через две недели, через месяц, потом что-то будет. И так уже полгода переслужили, и все равно ничего больше. И по нашему ходил слушать. Петренки, какие-то гарантии, какие-то доказываются? Те, що, та що Добре. після цього мітину, після такої акції акції. Я вам скажу таким чином, що а, командир на сьогоднішній день, станом на сьогоднішній день, а, командир батальйону Чернігів не може прийняти жодного рішення щодо вашої військової частини. Ну, ми... Я з вами в час пойду зараз. Видіть, що ми здали в центрі города новичу. Поверьте, из тех хлопцев, кто меня знает, они знают, как я настроен, я правильно настроен. Да. Так что, если я говорю, пойдемте в час, вместе сядем, обсудим, Комбат и все будет нормально. Та... Нас просто никто не слышит. Наши просьбы, наше все. Да. да, относятся, ну... Обычно рабочая сила. Никто не понимает, что нам надо отдохнуть тоже. И хотя бы иногда. А вот просто работайте, работайте, хлопцы. Работайте. Ну, вот, хочешь пойти в увольнение, ты должен сделать что-то вообще, я не знаю, сверхъестественное, чтобы заработать это увольнение. До командира части это ну, просто наши слова не доходили. Сейчас вот он нас выслушал. Я просто уверен, что он поможет в этом вопросе. Потому что коман... ну, полгода, ну, только один командир части нас поймет. И все. Показывали. Это нас повлекло к тому, чтобы мы реально ну, хотели, в, да. вот. реально хотели в Киев. Вот. Реально хотели добраться в Киев. А потом просто подумали, вот ну, зачем кто-то уезжать, если можно в Чернее нормально выступить, нормально. Вот. Добиться проводки, Правосудие. Чтобы все было хорошо и нормально. Реально и ничего больше. Чтобы нормально с нами поступали, угу. чтобы мы не переслуживались столько, сколько мы переслуживаем. Вот наша стройка, можете ее снять. чувство вот. это называется, если ты ушел и больше не пришел. Скажи, как ты вышел? Каким образом? Мы... Объясни, как ты вышел. Вы мы вышли. Вы вышли. Мы как вышли? Мы собрались мы вышли. на ответственного? Сбили, не ног. Никого мы не избивали, не напали на ответственного, просто мы держали своих и все. Хорошо. Это не правда, что вы сбивали с ног? Или... Никого мы не сбивали с ног. Все нормально было. Так а как вы вышли? Ну, взяли, собрались и пошли через центральную футболку. Через... Никого через не СТП. было, получается, на входе? Через... Был входе. Так, а сбивали... на входе. Так что вам сказали на входе? Стойте. Я считаю непродуманного этого поступка. Я считаю. Безумовно, вы обратили внимание, я знаю, что идея, инициатива и по, скажем так, в других, ну, в других местах. Но непродуманного. Звернули ви увагу питання немає, Питання немає, Є проблемні питання, про які два-три проблемних, не проблемних, а поточних, я назву їх так, питання сьогодні були підняті. Ми по них досконально розберемося, повірте мені. Є, скажімо так, питання бодові, які ну, не повинні служити тому поступку, що ви зробили, Як по формі, як по ідеї. Ну, как по тому же строению, на мой взгляд. Потому что ну, у нас, скажем так, тоже не особо с формой и с едой. И живем мы тоже не на кровати спим. Я просто вообще не пытаюсь вас переубедить, что вы там жалуетесь на непонятные вещи. Понятно, что находится лучше. Я просто пытаюсь сравнить то, что переживаем мы. То есть и мы тоже финансирование не получаем. И очень часто у нас на завтрак бывает вообще чашка кофе и консерва холодная и целый день бегаем в брониках. То есть, ну, это нормальный, нормально, понимаешь, что оно должно обеспечение быть на высшем уровне, но государство наше не готово к этому. И это надо относиться к пониманию. Он нас пацаны служит и тоже бывает за сутки ничего не живут. И тоже подходит. И сигарет нету, ничего нет. То есть, ну, это бытовые вопросы, и с этим мужик должен смириться. А тот вопрос, который у вас наболел, я его полностью поддерживаю. Так что ну, этот вопрос будем поднимать на вашем уровне. Так что никто вас не кинет, никто не забудет. Это я Добро? Мы обговорили эти все вопросы. Мы обговорили эти все вопросы. Это пока что дисциплинарное взыскание. Пока что. Здесь не повторно криминальная справа. Да.